Хватит. Она рыбой пахнет. Ну, не могу гарантировать. А от нашей лодки сейчас там ничего не осталось. Точно. Ну, пойдем смотреть. А? Могу купить все. Что, не было тут? Или с той стороны? Бери аккуратненько снимай. Давай скушаем. Ну а теперь вот тянись вот за муха ближе и опускай, подтягивай веточку. Зрелая. Лодка все. Заплываем. Надо. И слава Богу. Ну, понятно, Ну, протока номер 4. Ну, тут цифра 4. Лодка. Шикует. Ну, куда уходит наша речка? Течет. Ух ты, мухомор какой. Мухоморище.
Поехали. Ну, грибочки, грибочки. Вот они. Опа. Ай, красавцы. Вау. Он чистый, прям как... Ой, бля. Тихо. Ветерок нельзя. Там. О, чистый. Вот такие грибочки.